Monsieur le Président, chers amis, ravi de vous voir. Je tiens à vous remercier d'avoir accepté de participer aux célébrations du 80e anniversaire de la victoire dans la Grande Guerre patriotique. Je me souviens de notre échange constructif lors de votre première visite en 2023 pour le sommet Russie-Afrique à Saint-Pétersbourg. Votre visite actuelle pour le 80e anniversaire de la victoire symbolise l'amitié russo-burkinabé. Je voudrais aussi évoquer la contribution de votre pays à la défaite du nazisme allemand et ses alliés. Environ 30 000 Burkinabés ont combattu dans les forces alliées sous le commandement du général de Gaulle. Aujourd'hui, nous sommes unis dans la lutte contre le terrorisme et l'extrémisme. Nous continuerons d'aider la République à rétablir l'ordre constitutionnel et à réprimer les groupes radicaux subsistant dans certaines régions du Burkina Faso. Ces 2 dernières années, nous avons fait des progrès significatifs dans le développement d'une coopération mutuellement bénéfique dans divers domaines. Fin 2023, après plus de 30 ans d'interruption, l'ambassade de Russie à Ouagadougou a repris ses activités. Un dialogue politique régulier a été établi. Bien que le volume des échanges soit encore modeste, il ne cesse d'augmenter. C'est une tendance positive, il faut bien sûr la maintenir. Nous devrons travailler ensemble pour renforcer les liens économiques et diversifier le commerce bilatéral. Les journées économiques du Burkina Faso organisées en Russie en octobre 2024, avec la participation d'une délégation burkinabé de haut niveau dirigée par le Premier ministre, ont été utiles à cet égard. La question de la création d'une commission intergouvernementale est à l'étude. Fin de l'année dernière, un groupe de travail spécialisé a déjà été formé. Nous continuerons d'aider votre pays à former des cadres nationaux. En 2024 et 2025, le quota de bourses d'État russe pour les Burkinabés a plus que doublé. Cette année, nous sommes prêts à accueillir 27 étudiants de plus de votre pays sur le budget fédéral. Au total, environ 3500 Burkinabés ont été formés chez nous. La Maison russe à Ouagadougou depuis 2024, qui enseigne notamment le russe, promeut les liens culturels. La coopération dans la santé et l'hygiène a un grand potentiel. Tout récemment, les 24 et 25 avril, Madame Popova s'est rendue à Ouagadougou, prêt pour des recherches conjointes, développer les labos et former des experts. On priorise l'aide humanitaire au Burkina Faso. L'an dernier, on vous a envoyé 25 000 tonnes de blé gratuitement. Ce mois-ci, Ouagadougou recevra d'autres aliments en grande quantité. On apprécie notre coordination mondiale avec le Burkina Faso à l'ONU et ailleurs. Un nouveau format utile, les consultations Russie-Confédération du Sahel. La première rencontre ministérielle a eu lieu à Moscou en avril. Je pense qu'on a de bonnes perspectives dans plusieurs domaines. On peut en discuter certaines aujourd'hui. Merci de votre attention. Zdravia желаю, товарищ президенте.
Я надеюсь, я правильно произнес. Для меня честь принимать участие в этих празднованиях, посвященных Великой Победе. Я хотел бы вас поблагодарить за это приглашение. Для нас это очень символично. Я должен сказать, что я в ходе этого визита много узнал о культуре, об истории, которые были основой сопротивления русского народа, основой его борьбы. Я узнал о жертвах, которые принес ваш народ, именно благодаря которым он сегодня свободен. Я хотел бы вас поблагодарить еще раз за это приглашение. Этот момент, эта встреча позволяет нам подумать о том, что происходит сейчас, и думать на перспективу. Препятствия, которые мы сегодня видим, не должны нас останавливать. Эти препятствия в какой-то мере даже играют нам на руку. Потому что, несмотря на все санкции, которые были введены в отношении Российской Федерации многими государствами, Россия занимает видное место на международной арене. И мы принимаем это к сведению. Мы понимаем, что это непросто. И я смотрел, как проходили на параде солдаты перед нами. Я видел технику, в том числе танки, которые принимали участие в Великой Отечественной войне, видел и современную технику. Мы хотели бы, чтобы сотрудничество между нами развивалось в геометрической прогрессии, обретало новые формы. Мы благодарим вас за отношение к Буркина-Фасо. Сегодня я посетил институт Менделеева, и мы понимаем, что есть помимо обороны и безопасности еще одна важная сфера — это наука, это образование. И мы хотели бы, чтобы Россия помогала нам обучать нашу молодежь, обучать ее науке, чтобы мы могли развивать собственное производство, промышленность, машиностроение, потому что это очень важно для Африки. Мы полагаем, что терроризм, который мы наблюдаем сегодня, исходит от империализма, и с этим мы боремся. Если мы покончим с этой войной, если у нас будет сильная армия, мы сможем заняться развитием нашей Родины. Вот в чем мы видим смысл нашей борьбы. А поэтому очень важно формировать и обучать кадры. Очень часто в Африке много ожиданий, много нужд в том, что касается оснащения, техники. Поэтому нам предстоит много работы, мы хотели бы попросить помощь. И главное, с чем вы можете нам помочь, это с обменом, с тем, чтобы передать нам технологии, опыт. Мы должны понять, как можно распространить университеты, которые существуют в России, в Буркина-Фасо, как можно открыть филиалы в Буркина-Фасо, чтобы более практично обучать наших граждан, наших студентов. Это основополагающая наша задача. Мы бы хотели, чтобы Буркина-Фасо развивалась, и чтобы многие студенты прибывали к нам, чтобы обучаться науке. Мы видим замечательную молодежь Российской Федерации, среди них много ученых, молодых ученых, и мы хотели бы, чтобы вы поделились своим опытом. Еще один важный аспект — военная сфера. У нас много проектов существует в сфере обороны,